Перша новина понеділка, яку чекають з нетерпінням усі українці, в тому числі і жовтоводці – це результати голосувань, в якому прийняли участь більш ніж 62% виборців жовтих вод. Це попередні обрахунки. Я вважаю, що вони можуть відрізнитися від того, що буде визначено вже Центральною виборчою комісією, але не набагато і таким чином за Зеленського Володимира Олександровича проголосувало у місті Жовті Води 87,26 від тих, хто прийняв участь в голосуванні. За Петра Олексійовича Порошенка віддали свої голоси 10,57%. такий у нас результат голосування в місті жовті води. Ще раз хочу подякувати за те, що в нас пройшло все без ексцесів. Без і без аварійних ситуацій. Тепер торкнемося вже вкотре теми вивезу сміття. Директор «Чисте місто повідомив, що кожного дня, навіть в суботу, вони приймали сміття від КП Жрео, які працювали на суботнику. В основному ходки по вивезенню листя та гілок робив трактор третього ЖЕКу. З одного боку, це великий плюс для міста. Купи поступово розгрібаються і вивозяться. З іншого ж боку, претензії має сам Дмитро. Значит, есть вопросы по завозу мусора с э, придомовых территорий от КПЖ. С руководителем мы договаривались о том, что э, тот огромный долг за последние 3-4 года, который они вообще не сплачивают эту услугу, вот, мы э, отыгрываем по судам, деваться нам некуда, мы ведем эту предназначенную работу. Но текущий завоз, текущий, который они выполняют ежедневно, для того, чтобы все-таки очищать город от мусора, не оставлять кучи этих во дворах, что вызывает негодование людей. Текущий завоз они обещали мне оплачивать. <как> Значит, ничего с того, что они обещали, не выполняется. Мусор мы принимаем. Ни одной копейки они не платят, обещая это делать. Не принимать мы морального права не имеем, потому что город у нас завален мусором. Вот. В общем, ситуация эта сложная. Ну, это то, что тянет нас назад, то, что сбивает нас. Середмічних потіжей наугав і всього зв'язана керівництво чистого міста продовжує боротися з чистотою полігону, збираючи пакети, які розлітаються зусильнами робочих рук. Значить, провели ми уборку борку полігона по розпорядженню. Значить, ми закупили акації, які висадили по южній і восточній дамбам, ті, которые будуть закривати дерев'я достатньо зросле. Которые должны закрывать от разноса пакетов. Разнос пакетов восстановить практически невозможно, когда сильный ветер, вот, то начинается их разнос. Но ничего, мы направляем людей, они ходят, собирают их, другого пути нет. Либо их не продавать вообще в магазинах, эти пакеты, либо бороться с ним вот таким образом. Мы нанимаем людей дополнительно. Если он дополнительные расходы, ну понимая, что это надо делать, потому что это внешний вид въезда в город и работу эту мы ведем ежедневно, каждый день человек выходит и собирает. Выхода другого у нас пока что нет. Есть один выход, он заключается в следующем. В соответствии с проектной документацией, которая разработана на полигон 2011, в 2011 году, был запущен полигон. В соответствии с проектной документацией, срок, расчетный срок действия полигона 12-15 лет. Для того, чтобы обеспечить такую срок службы, действия работы полигона с 11 плюс 15, это получается 2026 год. 2026. Даже если с запасом, бог с ним, 2020, там хотя бы 3-4 год, есть запас. Но для этого необходимо выполнять требования проекта. Одно из требований проекта – это соответствующее заполнение карт, которые в проекте написано. Перед этим надо будет брать землю рядом и ту карту, которую вы заполняете, этой землей пересыпать. То есть таким образом плечо перевозки будет практически тут несколько десятков, может быть, максимум метров. Все. В этом случае, чем быстрее вы пересыпаете то, что привезли с мусорными, тем поэтому оно, естественно, не будет распространяться, разноситься по городу. Вот так это делается. Дмитрий Иванович, вы проект получали, когда контракт с вами подписывался, я так понимаю, вам специалист по строительству, который в том числе участвовал в строительстве полигона, разъяснял, как это делается. Но, к сожалению, не до вас директора умные у нас тут были, обалденные, они не выполняли требования проекта по заполнению карт. И, к сожалению, вы уже продолжили не заполнять эти карты, то есть не выполнять требования проекта. Посмотрите проект еще раз, посмотрите, как это делается. Есть вариант, привезли машину, сразу же ее пересыпать, и все, нет никакого разлетания. При, при высыпке мусора с машины можно было поставить деревянные палки высотой, сделать с тех же акаций высотой там, 3 метра, 4 метра, и купить и пластиковую сетку, и все, и забыли. Головний інженер ВЖЕО Павло Запека на оперативній нараді відзвітував, де саме проводилось прибирання гілок та сміття по місту. Значит, произведена санитарная очистка города, вывозилась ветки, мусор из внутридомовых территорий 113,4 кубических метра. Значит, начато асфальтирование улицы Маяковского, заасфальтировано 142 квадратных метра. Планируем завтра продолжать. Сегодня заготовка, завтра асфальт планируем брать в связи с тем, что город необходимо асфальтировать, как я говорю, поэтому у нас есть проблема с сроками выполнения работ по ямочному ремонту асфальтобетонного покрытия. В соответствии с данными Прозора, ваше предприятие выиграло предложение по асфальтированию Маяковского. Так? Так, Маяковского вы вписываетесь. 8 марта Бульвар Свободы, так? так? Срок начала выполнения работ по 8 марта, когда? Я не скажу сроки, дело в том, что погода внесла свои коррективы, шли дожди. Но Маяковского вы же нарезать начали без проблем? И нарезать, да, но ас асфальт ложить Ну еще раз, в те времена, когда нарезанные стояли асфальты тут месяцами, такого не будет. Срок начала выполнения работ по 8 марта по договору, который вы подписали 12 апреля, день космонавтики 2019 года. Сегодня у нас 22 апреля, день рождения некоторых лидеров бывших. Поэтому сроки 10 дней уже прошло. Окончание 17 мая. У нас есть, в принципе, основания этот договор сейчас расторнуть с вами. Я вас предупреждаю, потому что, ну, еще раз, люди хотят работать. Пожалуйста, мы за работы, которые вы выполняете в интересах города, рассчитываемся практически ваш главный бухгалтер сказал, так как рассчитываемся мы, никогда не рассчитывались в ЖРЕВОС для выполнения работ по ремонту, по благоустройству и так далее. Население, как рассчитывается, это, это вопрос к населению. Мы свои обязанности выполняем, рассчитываемся четко. Но если мы рассчитываемся, то мы хотим увидеть эти работы выполнены, потому что асфальт рассыпается. Мы сейчас хотим попросить вас Кропоткина делать, но с такими э, желаниями мы слона не продадим, мы не сможем сделать Павлович. У нас есть деньги, мы Кропоткина хотим. кропотки рассыпается, хотим, чтобы вы делали. В принципе, работает качественно. По, по, по графику, по времени есть проблемы. Принимайте решение, если нет, мы сейчас расторгаем договор и бежим дальше. Вы же знаете, что в дверь стучат минимум еще три подрядчика. Четыре, под... Четыре потенциально. Я свое. Самое главное, что моя миссия была, это сделать конкурентную среду. Потому что, когда был один взрыв, то, естественно, монополист, монополиста всегда есть право, как говорят, сделать то, что они хотят. Так же, как и с электро, так и с газовым поставщиками то же самое с вами я разбил эту монополию сейчас без проблем сейчас подключается поэтому просьба пожалуйста начинайте работать в том числе по 8 марта по бульвару свободу если есть желание сейчас и параллельно начинайте работать по крапутке на деньги есть нет тогда скажите нет мы перевернули страницу обращаемся к другим все поехали дальше Поїхали. Далі черга водоканалу. Після ремонту водопровідних мереж підприємство зобов'язане відновлювати покриття, будь то асфальт чи земля. Покрапутки напротяг 50-го магазину. Яму, пожалуйста, заділите, бо вона почала просідати. Я говорив, можна напрош... засипати. Засипали? засыпали ее надо она прос... ну... ну значит у нас есть договор с КППЖР но это длинно нам должны деньги и вот они должны нам это все сделать они кому должны они будут прощать не мы не будем прощать кто нам должен так теплосети вам должны нет теплосети нам не должно Слава богу теплосети сегодня <как> мы должны они сделали нам... они нам сделали предоплату да Небольшую сумму. Это все уйдет в следующем месяце. Мы теперь имеем возможность им начис... начислять штрафы. <с> вот тут, когда у человека возникает этот самый, он начинает уже говорить вещи такие. Ну, это еще рано. По ремонтам мы сейчас гидравлические испытания делаем тепловым сетям. И выкорчевываем поросли вдоль теплотрасс. Изменился алгоритм оплаты за газ теперь на автогаз получает 90% сумм, которые поступают на наш расчетный счет. То есть нам теперь уже нет возможности никому ничего платить. Оплата населением за прошлый отопительный сезон 58%. Должников с долгом больше трех месяцев 6825 личных счетов. Из 17 668. Это около 40% люди имеют задолженность выше больше трех месяцев.